Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Reds Games, и сегодня мы с моим другом Super4 Геймером будем снимать The Escapist 2, это уже вторая серия, почему-то просто так нас вначале напал какой-то охранник, просто так причем. Так, сейчас мы его убиваем, и... Давай добивай. Хорош, все, бери у него вещи. У тебя подозреваемость есть? И я в шкаф, потому что у меня подозревательность 90. Дорогие друзья, надеюсь, у нас получится с первого дубля сбежать. Смотрите видео, если хотите, тоже так сбегайте. Мы сбегаем вдвоем, поэтому у нас способ чуть-чуть потяжелее. А если в одного, то можно просто делать искусственную морковку, которую я сейчас покажу, как делается. Вот она делается, фальшивая морковка. Она делается из носового платка и 2 ручек. И просто призвать лошадку и уехать на лошадку. То есть это займет минут 10, смотря как вы найдете ручки и носовые платки. А мы сбегаем еще вдвоем, поэтому у нас немного сложнее. Если вы тоже хотите с другом играть, то добро пожаловать. Мы ждем пока, я жду, пока у меня спадет вот эта подозреваемость. Хотя бы до 60 подозреваемость, опять сказал случайно. Так, подозреваемость, во. Ну, 40-50 вот так спадет. А пока что, давай, а у тебя есть дубинка? Так, все, спасибо за дубинку. О, там еще, это, не сутал. Зачем? Он сюда идет, он наоборот сюда идет. Да, вот здесь, да, если что, убьем. Не, он сюда не придет. Так. Для побега нужна форма охранника. Ну, дубинка это, я думаю, не обязательно. Но если хотите, тоже берите, мать будете быстрее. И 3 ломика. 3 ломика можно найти по всему поезду. То есть там будут маленькие комнаты, там будут столы, и там можем найти ломик. И нам нужно всего 3 ломика. Идем на сутепок, потому что у нас подозреваемость пока что не... Так, идем. Все, можно бежать, потому что, ну, подозреваемость опять сказал. Так, мой друг говорит, тут нет ломика. Идем дальше. Давай теперь я посмотрю. Сейчас посмотрим, есть здесь ломик или нет. Здесь нет ломика, здесь одни аптечки. Так, взял ломик. Идем дальше искать. Ищем. И ломика тут нету. Есть ручка, которая понадобится для морковки. Но морковку нам в этом случае не надо делать, потому что мы избегаем вдвоем. А я пока посмотрю следующий стол. Так, мой друг говорит, там есть лом. Сейчас посмотрим в этом столе. Ну так, бежите просто по вагону. Видите столы? Просто смотрите. Так, ломика тут нету. Да, ну. Для этого нам надо, чтобы один друг вот так держал дверь. И вы вот такой маленький, будет такая образована маленькая щель. И вы нажимаете на Е, и вы в этой комнате. Потом вы нажимаете на Е на кнопку. Написано нажать на кнопку, нажимаете один раз на Е. И также друг забегает на Е. Там есть ломик, скорее всего, да? Да, есть ломик, говорит. Давай. Не особо. Так, сначала открываем моему другу, потом мой друг открывает мне. Е. Нажимаем на Е. И есть. Все. Так, ну все, дорогие друзья, это можно сказать побег. Для этого нам надо всего лишь форма охранника и 3 ломика. Угу.
А что там надо было делать? Напомни мне, пожалуйста. Угу. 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 Все. Все, дорогие друзья, серия получилась не очень большая. Но вот так сбегаем. Как, думаю, вы увидели, это очень легкий способ сбежать из этой тюрьмы. Серия подходит к концу. С вами был я, Reds Games. И всем удачи и всем пока.